Ребят, всем привет! Дискарь у нас с такой вот проблемой известной. Отгонили гофры на перепускной трубе. Ставим вот такие вот. Процесс как происходит? Прикручиваем фланцы все на место. Ставим гофры. Ну, здесь обвариваем так на прихваточке. Потом на столе нормально обвариваем, и все, машина ездит. Сверху все это дело вот такой лентой специальной обматывается, и все будет работать. Всем отличного дня!